Привет, ребят! Едем мы с другого города в сторону дома. Возили сына в колледж, отвозили. Потому что погода ужасная, и муж сегодня выходной, поэтому на машине. У нас 2 дня назад сломался чайник электрический. И вот сейчас мы поедем, посмотрим чайник. Хотим купить какой-то обыкновенный электрический чайник, потому что все равно какой не покупаю, он быстро как-то ломается. Нашему это вообще сколько ему? Года 2, да? Года 2 отслужил и сломался. Вот сейчас поедем посмотрим что-то другое. Погода у нас дождь с ветром и всего 9,5 градусов. Конец мая, и это очень как-то странно. Я опять одела свой теплый спортивный костюм, потому что холодно. И дожди обещают, причем такие ливневые, наверное, все эти дни и следующую неделю. Вот. Так что едем. Едем, посмотрим чайник. Хочу показать вам, когда едем из города в город. Обычно в Англии между городами расстояние небольшое, там минут 15, 20, 25, смотря куда вы едете. И я имею в виду маленькие города как поселки, не знаю, считаются города. И есть и большие, есть и маленькие. Вот, хотела показать, и кусты одни. Сейчас проедем, чуть, наверное, будет. Ну и вот, и все время между городами поля, практически все время поля. То есть бывают какие-то маленькие населенные пункты, но в основном поля. Хотела показать и вот так вот примерно, да, вот видно поле было, опять кусты. Вон с другой стороны покажу. Поля. Ну и вот поля, и вот такие вот бескрайние поля. Это очень-очень распространено. Это практически везде такие вот промежутки городов, поля. Вот и сейчас мы поедем в магазин Argos. Решили, что поедем в Argos и купим там. Там точно мы посмотрели, что есть. Не знаем, есть ли в нашем Argos на месте, но как раз и посмотрим. И есть разные цвета, что выбрать. Так что встретимся, наверное, уже дома. Как красиво. Уже выключила камеру и решила заснять. Зеленые, такие ровные, аккуратные поля. Красиво выглядит. Ну вот такой чайник мы купили. Вот такой обыкновенный на литр 700. И должен как бы гореть внутри неоновым. Ну, посмотрим. Надо раскрыть чем-то. Вот. Вот так, сейчас посмотрим. Что тут у нас за чайничек? Вот такой в каком-то полиэтилене. Все. Что там еще есть? Больше ничего. Есть. А я не знаю, что это такое. Может, подставка, на чем стоял этот чайник? Не знаю, для чего это. Без понятия. И как пользоваться чайником. Фирмы вот Cookworks. Так, открываем дальше. Открываем. Должен, по идее, работать. Посмотрим. Ну, вот такой чайник. Вот внутри. Слушай, а тут даже внутри нету нагревательного элемента, как у нас в том.
То есть только это, слышь? Вот. Просто такой диск, да? А в старом чайнике у нас еще так как стержень такой нагревательный был. Вот и подставка, на что ставится этот чайник. Так, сейчас попробую включить, посмотрим, как он у нас светиться будет и будет ли он работать. Дала я воды немножко, посмотрим, как он будет работать. Ставим. Включаем. А, розетку не включила. О, загорелся. Загорелся, все работает, наверное. Он загорелся, все, наверное, работает. Да, шумит, все нагревается. Отлично. Ну, вот такой вот чайничек. Будем пользоваться.